мы договорились, что пока у нас идет уборка, Андрей Григорьевич, каждый вторник нам будет докладывать, как у нас продвигаются дела, какие успехи, да? На каком этапе мы находимся? Андрей Григорьевич, пожалуйста. По состоянию 26.07.16 года ранних зерновых и зерноговых культур убрано 15 268 гектар,

Ярового ячменя убрано 78%, урожайность 38, валовый сбор 3372 тонны. Гороха убрано 100%, 487 гектар, урожайность 26 сантиметров гектара, валовый сбор 1300 тонн. Почти закончили убирать 18 хозяйств, это, это в основном крупное хозяйство. Э, убирается в день примерно в пределах 900 гектар, день убирается около 900 гектар. Планируется, что где-то до пятницы, до субботы, если в случае хорошей погоды, мы уборку закончим. Мы закончим уборку. Лучшие показатели. Значит, по ячменю на площади 1400 гектар урожайность 47 центнер. Это котовское зерно ЭДМ-50, Юбитер-70 центнер. По пшенице урожайности 1000, больше тысячи гектаров обрано Чубовское зерно, урожайность 61 см гектара. Кульнянская 460 гектар 48,8 см. Баштанар площадь 230 гектар 50 см с гектара. Напомню, что в прошлом, веку, в прошлом веку у нас урожайность была в пределах 27 см с гектара. Вот вот. на, на, уровне, на уровне других районов так пока что. Мы переживали немного, что мы, у нас урожайность будет меньше. Будет меньше. готовы? Нет, мы не готовы, мы, мы готовы. Я хочу сказать, что наши... Чуть-чуть можно потише, если можно, если можно, Они просто радуются все, что у нас я такая хорошая урожайность. Я слышу, что радуются. Я хочу сказать, что э, начали больше сеять гороха, сои, и то у нас был такой период, что меньше сеяли именно побовых культур, больше ну, нарушался северный Сейчас начинается больше вноситься больше макроэлементов, микроэлементов, такие. В наше хозяйство уже ну, явно видно, что даже, казалось бы, что ну, год хороший, осадков было много, но все равно у нас есть, ну, есть неплохие показатели. Есть неплохие показатели, и мне кажется, что даже есть некоторые хозяйства, которые показывают такую урожайность, есть немного ее и ховают. До вашего сведения расскажу цены на сегодняшний день по зимой пшеницу. Пшеница продается сегодня 2900 до 3000 гривен тонна за наличный расчет. И за по перечислению, по безналичному расчету, ориентировочная цена где-то 3600-3800-3900. 3600 это фуражная пшеница 3 3700 это, это третий класс и 3900 в пределах второго класса. Есть конечно, есть, конечно, такие, ну, как их назвать, обид, обидные, можно сказать, есть такие скупщики зерна, которые и у хермеров сегодня скупают пшеницу по 2400-2500 гривен за тонну. По сельхозпредприятиям есть такие предложения, которые предлагают Сегодня по 3000-3200 такое, ну, прям обидно слушать такие, такие предложения по скупке, но тем не менее они есть. Наш этот элеватор, который находит, новый элеватор, работает, можно сказать, что хорошо, они предлагают такие цены, которые примерно на уровне цен одесских. Так, Илья Антонович, примерно. Какой на Котовский. Котовский, Котовский. клоп, который называется клоп. Который называется клоп. Начали уже давать на, на паи, начали давать, начали давать на паи. Э, хозяйство э, томово дает на паи. Томово-Селовское это дает на паи. Это Алексеевский Да, Алексеевский сельский совет. Вот так вот. Идет подготовка почвы, закупка удобрений идет. Удобрения сегодня э, стран, странно, непонятно, почему мы сегодня... Э, а селитра сегодня стоит в пределах 5500-5600 гривен тонна, когда в прошлом году это было 9000 гривен тонна, 9 до 10 тысяч. Не того сегодня стоит, если 9000 гривен тонна, то в прошлом году у нас доходила цена до 12 тысяч гривен тонна. Чем объясняется, непонятно. Непонятно, но это хорошо. Непонятно, но это хорошо, что есть возможность закупать удобрения, что наши фермеры и делают прекрасно. Все на все. В Германии, значит, урожайность, по которой покрывающая себестоимость, 70 центнеров с гектара. Все, что свыше, то фермеры уже. Мы почти подходим. У нас уже есть одно хозяйство, которое показывает 70 центнеров. У с Богом мы дойдем. А, Юпитер. Юпитер, Юпитер. не показывает, какой, значит, оно где-то есть около этого, а может быть и больше. Значит, что? ближайшая перспектива новой Германии. Раз. У меня все. Спасибо. Сельские города. Вот смотрите, информация есть. Она довольно такая ну, положительная, поэтому просьба вам. Естественно, ваша главная задача проконтролировать как бы, расчет с, с арендодателями да, на поезд. Есть сейчас нормальные погодные условия, поэтому желательно, конечно, чтобы сейчас рассчитались все руководители хозяйств, чтобы не ждать декабря, и января и месяца, когда на улице снег, болото. И... То есть ведите с ними диалог, убеждайте, что нужно сейчас людям раздать, для того, чтобы люди нормально смогли подъехать, получить. И, чтобы... и они были довольны, и руководители хозяйств знали, что они свой долг перед ними выполнили. Да, и мы по ДФО в бюджет. Теперь я пару слов хочу сказать по нашим деньгам, которые мы в этом году планируем освоить по строительству. Имею в виду деньги и районного бюджета, и областного, и государственного. Смотрите, кое-какие сдвиги есть в места. То есть мы уже часть денег авансом получили на несколько объектов работы идут. Я обращаюсь к сельским советам. Понятно, что часть финансирования идет через Омтрансбуд. Часть финансирования через наш ОКС. Но я вас просто прошу, чтобы все это держать на контроле и максимально способствовать движению вот этого процесса то есть документация где там нужно казначейство есть договоренность что будет все нормально работать и максимально быстро пропускать ну естественно при наличии всей необходимой документации будут пропускать деньги будут для того чтобы, потому что у вас лето заканчивается август месяц еще месяц лета и потом наступает 8 есть такая обеспокоенность что мы не сможем освоить эти деньги, будет очень жаль. Поэтому я вам обращаюсь. Анатолий, ты сегодня уже можешь сказать, где уже у нас пошло финансирование? Пошло уже Липецкое, у нас, да, потому да. что строим. Ожидаем еще Багашманов, Гуляник, опять же, там Гуляник у нас, наши деньги местные и сообщительные. А Станиславка тоже, да, Станиславка тоже, мы... Э, Джен, спасибо. теперь я хочу дать слово санстанции нашей информации. И потом текущие вопросы, которые у нас в течение недели появились. Я хотел бы корректировать службу, А уже готовский межрайонный лабораторный отдел и диску областного лабораторного центра. Ну, по старой привычке. Да, представитель Владимир Валерьевич. В связи с случившейся чрезвычайной ситуацией, связанные с объектами водоснабжения. Нам, нам было в области поручено задание отдать председателям сельских советов, ну и всем собственным водоснабжения э, запросы по дислокации языковых точек. Для того, чтобы перерассмотреть план график, мониторинга объекта водоснабжения. То есть более внимательно смотреть, чтобы не допустить данную ситуацию у нас. Нами были даны запросы, но, к сожалению, не все сельские советы нам дали ответ. Это... Гонорадская, Кочуровская, Куянинская, Несторицкая, Новоселовская, Петровская, Станиславская и Старокурнянский сельский Совет. Все-таки нам дать эти ответы, потому что копии этих писем мы отправляем в Одессу. И те, которые нам дали копию мы отправляем, а потом предлагаем, что они сельские советы нам не дали ответы. И просто они же будут разбираться через Одессу. Уважаемые коллеги, я думаю, что не составляет большой проблемы дать информацию. <связать> ну, давайте договоримся, что в следующем вторник вот эти сельские советы, которые были названы в числе тех, кто не подали информацию, то привезите ту информацию. Цікавить ситуація стосовно пожежної небезпеки. Інформуйте будь ласка. які зараз там оголошені. Добрий день всім. Дісійка рядом з п'ятим класом пожежної небезпеки усилюють пожари сокоросительності. Вчора буквально на київській трасі пройшло крупне ОТП 50 кг. Віду позиції сокоросительності задимлення з траси. Три чоловіка погибло одразу. пятеро травмированные в Ульяновской больнице находятся. Значит, инженерный инспекторский состав работает сейчас с хозяйственниками, потому что идет стихийное спаливание стерни. Все вы знаете, что комбайны, то есть раньше убирали салон, сейчас в сегодняшний день они просто спали. Ну, работаем непосредственно с руководителями хозяйств, но от вас, от представителей сельских советов помощь в том, чтобы работать с населением, чтобы не сжигали свалку как обычно, свалки находятся в лесоспиховой зоне, потом переходят на лес и так далее. Мы, с своей стороны, работаем с средствами массовой информации, с населением, делаем рейды с бердоизводством. Но с вашей стороны тоже не надо. Не все. Для вашего сведения, по итогам областной комиссии, техногенной комиссии, по итогам заседания, которое было в Одессе, Ради администрации принято распоряжение в период высокой пожарной опасности о по запрете спаливания сверни и сельско господских залов и посещения лесов. То есть это распоряжение есть, хотя по нормативно правовым документам по отношению к самовольное самовольного запрещено. Поэтому тоже через информацию, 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 Хочу проводите, і вже відведено в нашому управлінні документа генератора. Ще питання благоустрою. Стосовно немає зараз нашого активіста Анатолія Так, Дуже прикладно, що його немає. Я звертаю вашу увагу на необхідність проведення населених пунктів належності. Борщав бачила, що обкошуються буряни, знаєш, що умордали. Я знаю, що по багатьох сільських радах є мотокоси. Будь ласка, хоча б біля сільської ради і по центральному голубі будь ласка, опасіть не Тому що дуже гарно, коли заїжджаєш населений пункт і літів не вийдуть. Буряни більше, ніж літа. У вас є виконавчий комітет, у вас є адмінкомісія, будь ласка, застосовуйте свої механізми вплину на кода. я убедительно вас прошу подойдите пожалуйста к потому что у нас получается такая ситуация что только два дня в неделю а люди будут приезжать и потом э, тут такие неприятные разговоры от того как мы это сработаем организуем информационно доведем до них что действительно вот объясним они поймут, и потом действительно не будет вот, никому не нужных разговоров. У нас есть проблемы тут с регистрационным нашим отделом. Но очень сильно надеемся, что может быть ближайшее. Борисов. Поэтому я сегодня и говорю, что нужно. Місці нам, е які хто знає, показали, де ці пункти знаходяться, тому що ми орієнтовно знаємо, але точно не можемо знайти. І на голову сільської ради просить, щоб е якось, там технічно, щоб ну, добратися до тих пунктів, тому що ми сільську раду можемо приїхати, а далі що Ми сьогодні хочу спробувати виїхати на Нестоїту Станіславкою і Крімтьову спробувати там якби самі далі такі. Е можно без лишнего добраться. Так что мы просьбой поможем. Дискримінаційна ситуація вийшла в Котовському районі, вони двоє платять, а більше в районі за ніхто не платить. Чому це так? І вони мене питають, платити далі чи не платити. Я їм вчора два години об'ясняв, що треба платити, тому що є договір. А чому вони платять, там не платять, там не платять за ставки, а ми повинні одні платити. Почому вони підписали в адміністрації по столках по роботі бої, а остальним не підписали. І як це мені всього висловить, їм все поясняти, Я не знаю. Ну, Если вы мы это вопрос вас потом будет. Я не могу вам сейчас відповісти. Давайте в следующий вторник, Татьяна Сергеевна, там, с юристами идут. Я пришлю Татьяне Сергеевне. По бриллианту И да? Да, да. Я знаю вашу дорогу. Да, пожалуйста. Я боюся, що час, який приходить, це август місяць, збере ворожай з 51 шара, і ми знову не получимо нічого. Я писала і на вас, і в міліцію, і в прокуратуру. Мені прийшли всі відповіді, що ми некомпетентні. Що ж мені робити? 51 ектар засіяний, а договори по сьогоднішній Земля знаходиться за межами... дали запрос в милицию. Мы дали еще один запрос в милицию. После этого я спросил на коллеги и милиции, как проходит э, то, то наше заявление. Он сказал, что возбуждено уголовное дело. Я прослышал, чтобы нам дали эту копию того дела или номер того дела. Нам так его не дали. Три обращения было после вашего заявления, Ольга Михайловна. Все. Вот. Что я, я не знаю, что будет нужно. Сегодня с милицией в По поводу я говорил, что если можно, пускай кто сегодня пользуется ставками, они сегодня гоняют людей, считают их крючки, сколько там, один, два или три. пускай платят благотворительную помощь. Вообще не пускают. Вообще не пускают, поэтому они должны платить деньги. Сколько положено там, 700-800 гривен за гектар, они должны платить эти деньги. Они почему они бюджетную Они должны принести на сессию сельского совета указанную сумму пока там идет разбирательства пока там будут подтверждаться те законы потому что такие сейчас и те перестанут платить а косянский совок уже они сегодня охраняют кого там не пускают а сегодня если год 114 тысяч уже прошло 7 месяцев 7 месяцев это получается 70 тысяч гривен больше даже вот и это с корабль и, и они не против тем, они не против платить тем а люди обшкодования в Раде бюджетов и снова порушим на эти патенты. Татьяна Сергеевна, у нас вопрос. Да, да. Возьмите на этой комиссии почитаться по предыдущему заседанию, потому что мы заседали 30 тысяч зависит по статуме не Рады. Что означает зависит? Я говорю, заседание комиссии было, я хочу получить ответ. Какие результаты по данной комиссии? Я я 30 тисяч. Які ще зауваження до роботи адміністрації? А я попрошу депутата проголосувати, щоб дати 30 50 тисяч рейдер адміністрації, Которі мені не вистачає для технічного оснащення. Спасибо. Якщо ви попросите депутатів, у кого є ще такі випросити?

все в порядке, без задержек. Слава Борисина, а соцвыплаты, которые положены, все у нас нормально? столько положительной информации даже не знаю. все спасибо всем за работу сельские годы пожалуйста в зале там еще нужно обсудить